С тех пор, как мировое сообщество ввело против путинского режима санкции, российские компании, избегая особого шума, пытаются повлиять на дальнейшие решения Конгресса и Белого дома в отношении Москвы с помощью лоббистов. Первыми ласточками в Вашингтоне, как сообщают источники в России и на Западе, стали российские энергогиганты. Например, такие как «Газпромбанк», крупнейшим акционером которого является государственный газовый концерн «Газпром». Попав в санкционный список Белого дома, он практически сразу же воспользовался услугами лоббистских фирм США, чтобы влиять на дальнейший процесс введения санкций. Также поступила другая газовая корпорация России, ставшая жертвой санкций – «Новотек». Нанятые ими фирмы Corvis и Square Patton Box зарегистрировали их в августе 2014 года, то есть уже месяц спустя после того, как санкции вступили в силу. С тех пор эти фирмы получили от российских клиентов в виде гонораров почти полтора миллиона долларов. И вот теперь подконтрольный правительству России вне Шторгбанк или ВТБ привлек вашингтонскую лоббистскую фирму «Монатос энд Монатос». Это семейный бизнес выходцев из Греции, который прославился защитой интересов этнических греков и греко-православной церкви. Авторитетная «Вашингтон-Пост» как-то назвала фирму «МНМ» одной из самых влиятельных в столице. В число фирм, лоббирующих на Капитолии российские интересы, по неподтвержденным сведениям, входят и некоторые другие, предпочитая при этом оставаться в тени. Но пока усилия лоббистов не очень плодотворны, судя по тому, что в нынешнем году Министерство финансов США расширило список секторальных санкций. Однако Россия не собирается сдавать позиции. Не зря глава российского МИДа Сергей Лавров открыто возложил ответственность за падение валютного курса рубля на США. Министр, в частности, высказал предположение о том, что Соединенные Штаты направляют свои усилия на свержение режима Путина. Такой резкий поворот от дипломатии к обвинениям и претензиям не сулит Москве никаких новых политических дивидендов. Источники в лоббистских фирмах, нанятых российскими клиентами, поведали репортерам, что их буквально обескуражило то, насколько русские не понимают, эти так, в 2008 году, когда новым послом Российской Федерации в США был назначен Сергей Кисляк, компании-лоббисты в Вашингтоне разработали целый план улучшения имиджа Кремля, включающий пресс-конференции, рауты с участием влиятельных лиц и прочие пиар-мероприятия. Все они были проигнорированы Москвой, и за последние годы отношение американцев к России только ухудшилось. Вадим Оленичев, Андрей Дегтярев настоящее время Вашингтон.